Всем привет, с вами я, Анна, ваш таролог и проводник. Какой ветер перемен ворвется в вашу жизнь? У меня есть канал YouTube, Дзен и Telegram. На Телеграме идут индивидуальные расклады, на YouTube обширные расклады по матрицам. Что ворвется в твою жизнь? Что ворвется в твою жизнь? Слушайте, любовь умерла показана. Да, здесь перепрошивку показали. Любовь умерла. Мужчина от вас заблокирован, закрыт, он страдает. Он страдает, потому что не свободный, не может ничего решить. Что еще? Вы предлагаете ему бороться за себя по справедливости, начать сначала. Будет, пока его не пускают. Почему? К вам, пока вы на расстоянии. Почему? Иллюзии закрыть надо все. Делать выбор, мальчик, надо. Это любовь тебе, не влюбленность не какая-то. Приехал, уехал. Значит, будь серьезным, да, стабильным для этой женщины. Его как будто подстегивают. Он приедет, но пустой. Угу. Вы его ждете. Ожидания вас опустошают. Ну-ка, ждать надо его. Он... Сейчас скажу. Отшельник без вас. Высшие силы его закрыли. Да, для чего закрыли? Для чего закрыли? За прошлые проступки какие? Сердца разбивал. Так, он должен тоже преодолеть свою карму, тоже перепрошиться. Все, вы уходите, перепрошиваетесь, и это выглядит как навсегда. Но на самом деле счастью еще быть. Потому что здесь идет работа обнуления женщины, которая жила по дьяволу. А по дьяволу это значит карме. А карма формируется, когда идет жертва. Идет ваша гармонизация, все приходит в порядок и в покой. Да, вы управляете процессом. Приходит мужчина, тут двух показали у меня. Смотрите, вот они. Может быть, сидел, потом рванул. Вы управляете процессом, вы маг своей жизни. Уже вы заказываете музыку. Все. То есть получается, что здесь проблема в женщине, которая имела программы жертвы. Вы их вычищаете, и начинается изменение. Хорошего дня.